При упоминании о геологах в памяти всплывает образ бородатого романтика с киркой и лопатой в руках. Но канули в лету алмазники-первооткрыватели, вместе с ними ушли и привычные стереотипы. Строгий костюм, компьютер, вместо карт снимки из космоса. Так работают современные геологи. Один из них – Андрей Константинов. Работа наша, вся наша деятельность направлена на открытие месторождений алмазов, внесет существенный вклад в наращивание минерально-сырьевой базы акционерной компании «Алроса». А в более глобальном понимании это обеспечит финансовую и социальную стабильность нашей республики. Выбор профессии Андрей объясняет просто. С детства смотрел научно-популярные фильмы и интересовался устройством Земли. Татинская школа, Якутский университет, летняя полевая практика сделали свое дело. Диплом с отличием. Молодого специалиста пригласили работать в «Алроса». В 2006 году по приглашению руководства Батуринской экспедиции приехал сюда, в город Мирный. И с 2006 года в течение 6 лет работал в геологическом сопровождении буровых и горных работ, летом на маршрутных работах был задействован. То есть, в принципе, за эти годы я полностью освоил методику алмазопоисковых работ. Ядерная физика, химия, физика твердого тела, фундаментальные науки помогают геологам делать новые открытия, метр за метром исследовать недра Земли. По словам руководителя проекта Анатолия Жарницкого, 80% выпускников геологов работают по специальности, остальные в смежных отраслях компании. Для трудоустройства одного диплома мало. В итоге в геологии идут работать те, кто получает опыт полевых практик. Больше с Якутского университета, но ребята тоже. Кто пограмотнее, кто схватывает очень быстро сам процесс работы. У кого-то более труднее это дается. Это все надо. Притом в зимнее время сильно не насмотришься. А вот так с первого взгляда по мерзлой породе определить, что и как. Есть разные ребята и по-разному. Но специалисты, они есть специалисты. Выполняют работу. Работы для геологов «Алроса» хватит и в будущем. Однако месторождений с легким сырьем, которое дешево обогащать, не так много. Задача современных геологов – рассчитать эффективность и риски. Наталья Николаева, Роман Ларин, телеканал «Алмазный край». Евгений Слонько – алмазник в 3-м поколении. В свое время его дед и отец выбрали для себя водительскую стезю в первой автобазе. А Женя не мыслил себя без реки, поэтому еще школьником сделал свой профессиональный выбор. После окончания школы номер 2 поступил на Сибирскую государственную академию водного транспорта. Свою трудовую деятельность начал с 2005 года в Ленском речном порту стропольщиком на период навигации. После окончания Новосибирской государственной академии водного транспорта пришел молодым специалистом в Ленский речной порт с 2 высшими образованиями. Первые шаги на профессиональном поприще были сделаны в 2009 году. Евгений начинал осваивать производство слесарем по ремонту дорожно-строительных машин и тракторов. Далее была работа экономистом, мастером, старшим мастером по грузо-разгрузочных работ. Безотказность и ответственность молодого специалиста не остались без внимания руководства. Оценив по достоинству потенциал Евгения, в мае 2014 года его назначили заместителем начальника грузового района Ленского речного порта. Был замечен как хороший специалист, требовательный, внимательный, грамотный, самое главное. Ну и после этого был переведен заместителем начальника грузового района. В своей работе постоянно, каждый день является ответственным, работает качественно, к ним замечаний никогда нету, всегда находится впереди, занимается и общественной работой, и спортом занимается. То есть молодой специалист, настоящий молодой специалист. В новом статусе Евгений Слонько курирует спецпричал по приемке стратегического груза, взрывчатых веществ,
организует расстановку судов под разгрузку на верхнем причале, координирует переход с одного вида груза на другой, взаимодействует со смежниками речного порта. И это, не считая контроля всего процесса погрузо-разгрузочных работ, который подразумевает присутствие в порту в любое время суток. И в том, что предприятие успешно отработало непростую для речников навигацию, есть и вклад Евгения Слынько, первого ленского алмазника, ставшего лауреатом премии имени Льва Солдатова. Был приятно удивлен, что выбор выпал на мою кандидатуру от управления Алмаздоротранса. Для меня это стимул для дальнейшей работы в Ленском речном порту и в компании производственного управления Алмаздоротранс. Буду стремиться повышать свой профессиональный уровень в работе, ну и сохранять стабильность в развитии Ленского речного порта. Слова Евгения не расходятся с делом. Забот у него хватает в течение всего года. В межнавигационный период это заготовка песчано-гравийной смеси для отсыпки дамбы в отстое Мурья, ремонт широкой линейки, грузозахватных приспособлений и много других задач. Сейчас, после приемки в эксплуатацию портальных кранов, под контролем Евгения пройдут их испытания. А там, не за горами, открытие очередной навигации, когда для него вновь наступят жаркие дни. Сергей Борисов, Руслан Кириллов, телеканал «Алмазный край». Быть уверенным в себе, постоянно совершенствоваться и трудиться с полной самоотдачей. Таков жизненный принцип Александра Новикова, а заодно и формула успеха для тех, кто стремится стать лауреатом одной из самых престижных премий компании «Алроса» – премии имени Льва Солдатова. В планах развивать более простой и удобный доступ к информации. То есть нам нужно сперва консолидировать, собрать всю информацию, а также предоставить в виде картографических сервисов, либо в виде отчетов, да, там, файлов данных, всю эту информацию пользователям как можно быстрее и в удобном виде. Александр признается, выбор его профессии – дело случая. После окончания школы он, как и большинство одноклассников, поступил на экономический. После второго курса понял – язык цифр ему не интересен. И устроился работать оператором ЭВМ в Батаобинку. Компьютера все-таки достаточно увлекательное занятие. Поэтому, когда выбор встал о получении второго высшего образования, я именно выбрал информационные технологии, программное обеспечение вычислительных сетей. Интуиция не обманула. Его будущее – это программирование. После окончания ТУСУРа Александр четко определил свою судьбу. Сегодня он возглавляет одну из ключевых служб Батаобинской экспедиции. Отряд геологического информационно-компьютерного центра обеспечивает доступ к мировой паутине и поддерживает работу внутренней корпоративной сети предприятия. Учитывая, что наше подразделение достаточно специфичное, это геологический информационно-компьютерный центр, и мы занимаемся помимо стандартных IT-задач еще и узким направлением, это внедрением и разработкой баз геологических данных, внедрением специализированного программного обеспечения, а также внедрением спутниковых технологий передачи данных с участков работ. Наш герой признается, немалую часть времени отнимает работа с бумагами, в то время как ему самому намного интереснее заниматься программированием. Мне само по себе интересно программирование. То есть, когда я работал в должности инженера-программиста, было интересно создавать что-то свое, новое, что позволит автоматизировать, либо как-то облегчить труд. Ну, то есть, показать, что ты сделал что-то свое, значимое, полезное для других людей, то, что окажется полезным в производстве. Его заслуги и успехи признаны руководством Алроса. Как итог, премия Льва Солдатова. Будем надеяться, впереди у молодого специалиста еще немало трудовых достижений. Наталья Николаева, Алексей Меркулин, телеканал «Алмазный край». Лариса Казбан – работник алмазодобывающей компании с 30-летним стажем. Начинала свою трудовую деятельность на обогатительной фабрике номер 3 машинистом конвейера. Работала флотатором, диспетчером, мастером в цехе доводки. Попробовала себя и в качестве оператора рентгенолюминесцентных сепараторов. Прошла все отметки обогащения, говорит Лариса Эдуардовна. С особым трепетом вспоминает производственный коллектив фабрики. В плане работы подсказывали, как правильно
что делать правильно. То есть алмазы, они имеют свойство магнититься, то есть надо электризоваться, то есть надо обязательно посуду там протирать, чтобы не было потерь никаких. Вот. То есть если что-то случалось, все дружно вместе делали всю работу. То поколение нас, конечно, хорошо подготовило. С 2010 года Лариса Казбан работает инженером-технологом в Центре сортировки алмазов. Каждый день через ее руки проходят сотни кристаллов. Процесс сортировки сложен. В нем используется как ручной труд, так и автоматика. Опытный специалист легко может определить по цвету и чистоте алмазов, из какого месторождения они были добыты. Алмазы для меня это работа моя. Все отличаются, конечно, и по цвету отличаются, и по где-то по форме какие-то. То есть анабарские у нас, они вообще как округлые такие, мирнинские, они все такие, ну, может, больше прозрачных таких, красивых, как говорится, ну, чуть-чуть сероватые там. Вот, нюрбинские, они больше зелени. За эти годы коллектив Центра сортировки алмазов стал для нее по-настоящему родным. Общими усилиями они успешно выполняют производственные задачи. Иванна Филиппова, Роман Ларин, телеканал «Алмазный край».